Поставили трансформаторную будку, она сильно гудит. Перенести отказываются. Как быть? Отвечая на данный вопрос, хотелось бы сослаться на СНИП номер 2.07.0189, из которого следует, что данные трансформаторные станции устанавливаются не менее 10 метрах от жилых зданий и не менее 15 метров от зданий лечебно-профилактических учреждений. Однако вам порекомендовали бы обратиться с заявлением в администрацию района, где вы проживаете, раз, и в ресурсоснабжающую организацию с письмом о разъяснении мощности, шумности и порядка установки данной трансформаторной подстанции на территории около вашего жилого дома. И если вы с этим ответом будете не согласны, вы вправе обратиться в надзорные органы, в том числе в прокуратуру, о том, что она была установлена с нарушением требуемых норм.